Актеры театра поясняют, это не совсем спектакль. Это концерт из 11 самостоятельных этюдов о рождении, любви и смерти. И том, что их объединяет в сердце. Именно так с греческого переводится название постановки «Кардия». У всех происходит в жизни рождение ребенка или другого родственника близкого. Все мы влюбляемся когда-нибудь хотя бы один раз по-настоящему. И смерть тоже, она на самом деле находится рядом. Хотим мы об этом думать, не хотим, но это так. В этой экспериментальной постановке актерам нужно было полностью отойти от привычной атмосферы детских спектаклей кукол. Реквизит максимально прост и в то же время символичен. Бумага, меняющая форму, или клубки ниток, символизирующие жизненные пути людей, их встречи и расставания. Зрители увидят, как начинает биться сердце при зарождении жизни, или маску, наблюдающую за человеком, как символ смерти. Мы с сыном постарались за счет какой-то атмосферы этого наблюдения вечного, что всегда за тобой следят какие-то высшие силы, которые управляют твоей дорогой. И в конечном счете всегда приводят к одному и тому же. Но я не хотел бы сказать, что это какая-то фатальная сцена. Кардия-постановка абсолютно без слов. Творческая группа уверена, такие значимые моменты жизни человека невозможно описать словами и вогнать в рамки какого-либо текста. Это все нужно прочувствовать, и зрителям предлагают возможность сделать это. Вспомнить старые собственные или получить новые ощущения. Хотелось бы, чтобы человек, в принципе, ушел с впечатлением, чтобы он пошел дальше думать, чтобы через 3 минуты после того, как он спустится по этой лестнице, не закончилось его представление, да, о том, что он увидел. Поэтому вообще-то, да, жизнь, смерть, рождение, все, что нас окружает, все, с чем мы живем каждый день. Мы наступаем на наши какие-то первые грабли, чему-то учимся, что-то работать с предметом по-другому, чтобы в первую очередь был не совсем такой развлекательный материал, а такой для взрослых, чтобы человек мог прийти домой, подумать о том, что он увидел, может быть, взглянуть там на платок у себя в коридоре и что-то себе придумать. Пока молодые актеры готовы показать 2 концерта в театре фон Глена и оценить реакцию публики на свой творческий эксперимент, а затем, возможно, продолжить работать в новом для себя и для Таллина в целом жанре – театр кукол для взрослых. Наталья Карасева и Юрий Жильцов. Специально для Кофе Плюс.